Всем привет! Покажу, как сыграть припев песни «Плохая девочка» группы «Винтаж» со слов «Неистовый зверь». Сперва в оригинальном темпе, потом медленно покажу. Куплет состоит, можно сказать, из двух частей, и они между собой похожи. Поэтому покажу лишь первую часть, а вторая уже понятна. Просто ее сыграть по второму кругу, и все. Теперь играю медленно, со слов «Неистовый зверь». И нужно второй раз просто повторить, и все на этом. Вся вот песня на этом. Могу еще раз сыграть, еще медленнее. Все, всем спасибо. Подписывайтесь, ставьте лайки, если вам понравилось видео.